Ну вот и закончили очередную печку. Мы, печники из Томска, сделали очередную печку. Такая вот каминопечь с большой дверкой. Фурнитура здесь разносортная. Это большая дверца. С Москвы заказывали. Вся остальная фурнитура Рубцовского литейного завода. Кирпич наш местный, обработанный нами же. Все стандартно. Задвижка общая. Задвижка летнего хода. Сквозная топка у этой печки. Здесь тоже большая дверка. Вот. И сделали трубу со съемом тепла. То есть вот эти вот вентиляционные решетки, там гильза идет. И снимаем тепло еще с трубы. Если нужна печка, камин или барбекю, самое главное, чтобы надежная была, красивая, обращайтесь к нам, томские печники. Можете на сайт зайти, сайт печник-томск.рф, увидеть наши работы. Всем спасибо за внимание, пока.